Доброе утро! Максим у нас перед школой позанимался английским, а теперь отрабатывает музыку. С удовольствием, ему очень нравится играть. Да, сыночка? Да. Да, давай. Ну, надо хотя бы раз 5 отыграть. Давай. Вальс мюзет, да? Ну-ка, а что она тебе показала, собачий вальс? Ну-ка. Она тебе чуть-чуть не дала еще ноты, да? Ну, давай. У меня аж на слезы на глаза навертываются. Мои дети уже так играют. В сентябрь почти не занимались. Ну, так мы будем побыстрее немножко. Снова день начался. Солнышко сегодня. Ой, как тепло, хорошо. Как хорошо сегодня. С чего начинается день? Снова со стирки. Со стирки красного белья. Красный день. Как-то мне Сбербанк прислали, что когда-то там был зеленый день. А у меня сегодня красный день. Ой. Ой, и носочки красные. Такой медведь стирался, ни ушей, ни носа. Это Моника с печенькой. Съедают все игрушки, я поэтому уже и покупать мягкие не хочу. Все рвут, все рвут. А дети еще, Анюта с Ваней, еще специально ей дают. И она рвет. То есть в этот раз столько новых игрушек было мягких. И все Моника порвала. Так, еще. Синенькая. Все, это влажно. Ой, Снежанка у меня там играет. Максим поиграл. Максим сегодня учил английский. И сейчас Снежана. Сегодня детям готовлю котлетки свои любимые, которые в духовке жарю. Которые на подушечке делаю. Подушечки, в принципе, потом и не видно. Она настолько упаривается за часочек в духовке, что ее потом даже и нету. А без нее уже скучно прям, без этой подушечки. Так, беру. Я не полезла сегодня в подпол за своим кетчупом. Разбавила томат. Поперчу сейчас его. Обязательно поперчу. Костя, еще рано. И здесь поперчу. Без тапочек, дети, не ходите. Я тапну. Да. И посолю. Кетчуп у меня всегда соленый, а здесь не соленая. Снежана, Анюта принесла Снежане прям булочку со школы. Прям Максим и Костя не носили у меня в том... Им молочко дают в школе такое. Максим и Костя, Максим вообще его не пил. Оно у него валялось везде.
Костя еще более-менее, а Максим нет. А эти прям Снежанке прям нравится это молочко. Она его прям такой фарш хороший. Это у меня не сегодня крученный. Достала с морозильной камеры. У меня свининка и курочка без говядинки. И такие котлетки. Так, сухарики. Сухарики тоже покупные. Такие они некрасивые. Надо купить разные эти чипсы, да эти наделать. Кукурузные палочки, хлопья надо такие купить. В этот раз хотела что-то так. Раз. Наделаем котлеток. Еще гарнир не придумала, не знаю. Давно гречки вообще не делала. Дети неплохо ее кушают. Наверное, гречку сварю. Ну и пока кушают, у меня вообще в этом году первый год дети кушают огурчики. Я в восторге. То есть, если я до этого говорила, что все остается, ничего не кушают, то дети начали подрастать. И дети начали все кушать. Я же говорю, банки, я прям в уныние впадала. Столько банок наделаю, а никто не ест. Так мы жили в Селенгинске, когда в Бурятии жили. Чушечек кормила. Чушечек. Баночки открываю и чушечек кормлю прям. Ничего не кушали. Друзья еще спрашивают: Света, у тебя еще банки есть? Ну, допустим, уже весна. Я говорю, у меня и они не заканчивались вообще. Ой, у нас ничего уже нету. А у меня никто не ел ничего. И вот сейчас только начинается кушать. Вот мы за эту неделю, за последние несколько дней открыли 3 трехлитровых банки огурчиков. Ну, вчера я просто на стол ставила, до этого тоже салатик делала. И детки кушают. Все, ставлю котлетки мои готовые. Сейчас я заливаю их томатным кетчупом, который сделала из томата сегодня. Во, как вкусно получается. Все. Чуть-чуть водички добавлю с фильтра. Чуть-чуть. Томат густоватый. Все разойдет. Ти-ти-ти-ти-ти. Все. Полный прям сделала. Все. Чуть-чуть в эту сторону. Здесь пусто. Вот, котлетки поставила свои. В духовочку. Опс. Все. И забыла про них. Пусть они там живут у меня. Все. Сейчас я поставила. У меня здесь гречечка, здесь компотик. Сливы достала с морозильной камеры. Они такие стали и не взялся. Сейчас я делаю начинку для пирожков. Пирожки с капустой буду делать сегодня. У меня дома не оказалось молока, поэтому сегодня я покажу такое тесто на молоке, которое я... Ой, без молока, которое делаю именно для пирожков. Здесь пока первый жарю лук. А так, ну, надо учиться уже, получается. Мама, девчонки, а вот это рыбка красивая? девчонки, сюда иди, Снежана. Девчонки прям плачут, им учительница задала рыбки. Давай поцелую. Высчитываешь, да? Ну-ка, как я тебя учила. 2. Раз, два. Опускаешь, так. А тут смотри, 1, 2. А тут вот у тебя не целое 2. Видишь, у тебя здесь 1 и половиночка. Вот если бы у тебя было, как мама тебя учила, смотри, ты вот здесь, вот тут надо было ставить точечку. Вот тут. Где тетрадка учительницы? 1, 2, вот тут, вот тут, вот где надо. Тетрадка, где мама рисовала? Мама где рисовала? Вот учительница, смотри, а ты убежала, поэтому у тебя криво. Смотри, учительница 1, 2,
точечка посередке. Раз, надо четко все точечки ставить. Потом раз, два, а у тебя, Анюта, полторы. Смотри, вот видишь, целая клеточка. Раз, два, раз, два. А потом раз, вот так соединила. И тогда посередочке ротик получается. Смотрите. И глазик. А у нас так не получается. Ну, надо, но раз учительница написала, она очень захотела, чтобы Анюта со Снежаной научились, да? Давайте. Так, у меня жарится лучок. Сейчас тесто поставлю. Мне еще со Снежаной сегодня идти в больницу. Капусту я сейчас посолю и пожамкаю руками прям. Котлетки, гречка, компотик. Вон девчонки у меня плачут, не могут рыбку нарисовать, им дали задание. Но уже у них лучше. Первый раз они вообще плохо сделали. А сейчас пришли. Снежана с препятствиями сталкивается, начинает немножко слезки пускать. Морковку забыла потереть. Девчонки меня отвлекли со своими заданиями. Лучок жарится, сейчас морковочку, а тесто у меня вот это будет, оно опять будет, ну без молочка будет, и опять будет подходить у меня в холодильнике. Почему я возлюбовала тесто в холодильнике? Оно тогда получается, оно даже в холодильнике подходит, но получается более упругое. И вот мне оно стало нравиться. Не надо много муки, и такое тесто я прям полюбила. Так, лучок подошел. Я насолила. Сейчас, доча, подожди я. Ой, вы не даете мне готовить, школьницы мои. Ой, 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 сейчас. Вот, лучок положила. Сейчас буду проверять у тебя. Сейчас здесь подотру чуть-чуть, за собой немножко бардак. Покажи. Сюда. Так. Раз, два, точка. Видишь? Да. Раз, два, точка. Раз, два. Так. Да. Теперь нарисуй мне здесь. А где у тебя теперь школьная тетрадка? Там. Теперь в школьной тетрадке надо целую строчку рыбок таких. Только аккуратно, ладно? Не забудь отступить 4 клеточки на 5. Там кот у тебя нарисован. От кота 4 клеточки на 5, да? А отсюда 10, да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 на 11 клеточки, да? Число. И нарисуй рыбки. Давай. Молодец. Рыбки получились. Ой, капризничают. Ну а что делать? Не мы первые учимся. Так. Гречечка начинает у меня подходить. Где кот нарисован? Так. Во. Котлетки. Ой, какие красивые. Котлетки какие красивые. Ой, большие, красивые. Сейчас гречечка. А огурчики можно детям опять достать, они их хрумкают. Что, доча? Иди сюда, покажу. Иди, моя принцесса. Ой. Люблю тебя. Капризничаешь? Смотри. Давай посчитаем, да? Вот учительница с тобой. Вот здесь не надо отступать. Смотри, ты отступала. Раз, два, три. На 4 писала, да? Раз, два, три. На 4 ставим точечку. Отсюда сколько будем отступать? 10. Но учительница всегда говорит, от полей надо одну отступать. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И на 11 ты пишешь, да?
На. Я написала. Число пишешь, и тут больше ничего уже не пишешь, начинаешь вот тут рыбку рисовать. Здесь число ставишь вот тут вот раз, смотри. И через одну еще, да? Все, а вот тут начинаешь рыбку, только красиво. Как учительница, 2 клеточки так, потом соединила, 2 так, соединила, посередочке глазик. Ну давай. Ой, сколько слез. Ой, сколько слез. Они у меня еще 2 самостоятельные растут. Я, если прогляжу, они мне... В тот раз Снежана села на больничный. И Анюта сидела, делала уроки, мы с ней разобрали все. И Анюта приносит проверять. Я вижу, что это не она писала. Снежанка ей все написала. Своей рукой. Так, ну все. Закладываю капустку. Все. Она у меня уже подсоленная. Я думаю, мало. Сейчас поперчу обязательно. Сейчас, Анюта. Обязательно поперчу. Сейчас, дочь, подожди, пожалуйста. Мне, ну, надо готовить. Я с вами не приготовлю. Все. Чуть-чуть подсолю. Вот. Сейчас буду смотреть. Сейчас помешаю. Минут 5 поджарю. А потом крышечкой накрою. Ну вот моя начиночка готовится. Еще лаврушечку, пожалуй, добавлю. Но чуть-чуть попозже. Когда тушить буду. Вот. А вообще можно добавлять, что хочешь. Кто сахар добавляет. А я вот больше люблю, когда стандартная капустка. А многие делают сахарочком. Я тоже как-то делала. Ну, смотрю, как бы не очень. Вот когда именно такая, то уже все, пусть тушится. Пойду у Анюты проверять. А гречечка подходит сегодня. А здесь на компотик я уже сахар положила. Только сливовый будет компот сегодня. Со сливками. Компоты расходятся хорошо. А кто пьет компот, то Никита придет обязательно кофе будет пить. Ну, иногда ему неохота кофе, он чаще кофе в обед пьет. Уже разрешаю ему пить кофе. Теперь я буду заниматься тестом. 5 минут ровно поджарила, а листик лавровый кину. И закрою крышечкой, пусть тушится. Посолила хорошо и поперчила. Я больше не добавляю никакие приправы, только соль и перец. Все. Котлеты пожарились, гречка готова, компотик готов. Сейчас я ставлю тесто для пирожков с капустой. Ну, ставлю двойную порцию, как обычно. У меня тут тепленькая водичка. И дрожжи немножечко увеличено, так как они будут в холодильнике. 2 столовые ложки, так вот, без горочки я делаю. Сахара. Что, Снежан, показывай? Молодец, молодец, все. Сахара. 2 столовые ложечки. Такую небольшую опару сделаем. И муки пару ложечек. Соль буду добавлять потом. И муки чуть-чуть. Сейчас чуть-чуть дрожжи разойдутся. Здесь у меня мука. Дрожжи чуть-чуть разойдутся, чтобы хорошо все было. Буду это мешать. Дрожжи чуть-чуть. Так, ну все, у меня пузырики пошли. Я добавляю... У меня компот закипает. Слива мороженое, она сейчас разойдется, и я выключу. Так, немножечко добавляю масла и начинаю вмешивать муку. Сначала так побольше положу. Я напишу в описании, сколько чего положила, потому что муку вмешиваю. Рецепт есть, но сколько возьмет сразу. И она будет у меня подходить тоже в холодильнике.
А я в это время где-то час должно стоять в холодильнике. Я вам скажу сколько. А я сбегаю со Снежаной пока в больницу. Пока тесто будет подходить. Теперь ручками. О. Хорошее такое тесто прям получается. Оно в холодильнике тоже, вот как и то, которое я делала на пирожки и булочки. Оно в холодильнике также подойдет, просто оно без молочка. Но оно для пирожков, вот, которые жарятся, оно шикарное. Хорошо помешаю так. Прям в кастрюльке. Я почему в кастрюльке? Чтобы площадь небольшая была, чтобы удобно было в холодильник ставить. Ну вот. Оставляем. Закрываю крышечкой. А любой. Вот так. И убираю в холодильник.